Достала с гаража старые свои запасы. У меня один уже такой стоит на улице. Это вот достала второй. Это вот такие камины. Но я его не растапливаю. А стоит он у меня как большой-большой вазон. Сейчас буду распаковывать. Вот такой вот он так внутри. Вот. Такой вот он у меня. Красавчик. Тяжелый. Ой, не так-то просто. Ой, тащить его отсюда. Вот так вот. Вот. Вытащила. Такой вот он у меня. Красавчик. Помощница тут у меня. Это вот такая вот подставочка. Вот так вот. Так вот. С таким вот. Такой вот будет у меня. Сейчас распакую, покажу. И вот я его собрала. Там внутри у него лежит вот такая вот колосники, или как они называются, правильно не знаю. Но я им пользоваться так не буду. Здесь вот такое вот солнышко у него. Сверху я, это так, временно я поставила. Пока вот этот вот вазончик такой, я его уберу. И вот так вот теперь вот выглядит у меня мой камин, будем так говорить. Вот такая вот у меня старая новая вещь появилась. И вот мой такие вот тоже вазон зацвела у меня. Виолка так вот. Я поменяла горшочек в этом большом кашпо. И так вот получилось.